Как правильно лечить кашель? Кашель бывает сухой и влажный, и лечится он по-разному. При влажном кашле принимают средства, разжижающие и выводящие мокроту. Из народных средств это черная редька с медом, корень солодки, трава душицы, масло какао, щелочные растворы боржоми, чай с добавлением соды за 30 минут до еды. В пищу добавьте корень имбиря, черный перец, хрен. Эти растения способствуют очищению организма от слизи. Из аптечных средств хорошо помогает порошок АЦЦ 200 мг. Его принимают 3 раза в день в растворенном виде после еды. Таблетки Пульмобриз по одной таблетке 3 раза в день. При длительном кашле можно пропить барсучий жир в капсулах по 1-2 капсулы 3 раза в день в течение 30 дней. Местно, если нет температуры, сделайте компресс. Берете отварной картофель в кожуре, добавляете 1 столовую ложку водки, 1 столовую ложку меда, делаете лепешку и теплым прикладываете на область бронхов. На 2-3 часа сохраняя тепло. Эту процедуру можно делать как взрослым, так и детям. При сухом длительном непродуктивном кашле используют препараты, которые действуют на противокашлевой центр. Это таблетки Либексин и сироп Синекот. При бронхитах и легочных заболеваниях хорошо помогает прополис. Это как растительный антибиотик. Его можно принимать в чистом виде, по 1 горошине 2 раза в день за 30 минут до еды или в виде спиртовой настойки. Вот такие дешевые и простые рецепты помогут вам избавиться от кашля. Если что-то непонятно, пишите в комментариях, подписывайтесь на мой канал.